Привет, Миш. Привет. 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 Это у нас электричка? Да. Да? Нет. Ну, куда мы с тобой едем? Как ты думаешь? Курение в помещениях вокзалов на посадочных платформах 15 метров от входа в здание вокзала. Ой. Держись. Все, пока-пока, скажи. Пока. Пока помаши электричке. Все, уехал. Ждем следующую. Пассажиры первого диаметра. Внимание! В апреле по субботам с 17 часов... Че, Миш, как дела? Что, мы в лесу с Мишей? Да тут еще снег не растаял. Да. Ну, тут грязно, Миша, на грязно не ходи. Аккуратненько идем. Палочку покажи. Вот она у нас палочка. Только в грязь, Миш, не ходим. Пойдем дальше. Пойдем. Так, вот мы и вышли на сухой лес. Сухой лес. Да? Миша у нас тут рисует. Туда пойдем? Без велосипедистов никуда. Что у нас тут такое? А? Смотрим.
Пойдем. Пойдем. У нас новая палка, больше предыдущей. Сломать тебя? Давай. Давай. Нет? Нам, оказывается, было жарко. Да? Жарко. Хочешь туда пойти? Ну, пойдем, посмотрим. Смотрю, Миша открыл второе дыхание. Он идет на запах шашлыка. Люк. Куда идем? Куда идем? Какие-то бутылки, видишь, какие-то. Тут очень некрасивые люди. Тут очень красивый лес. Реке. Миша, иди по дорожке. Или в пруд, что это? Довольно-таки симпатично. Уточки там, да, у нас крепкие. Стой, все ближе не ходи. Там какие-то плавают. Понятная история. Миша, стоп. Ну, почти. Давай я тебя подержу. Давай ручку. Да, давай. Ну, давай, давай. Ну, вставляй ручки, Миш. Давай. Раз. И вторую давай. Два. Е-е-е. Пойдем дальше. Нет, туда, прямо. Миш, вон туда, пойдем. Нет? Пошли. Ну вот, мы справились. Ну вот, мы вышли из леса. Нормально все. Своими силами. Что, у нас хватило сил. Там очень интересный мусоровоз. У нас хватило сил даже зайти в пятерочку, купить сырочки, да?
Папа, вот. Да. Мы идем. И теперь мы идем обедать, кушать сырушки и спать. Мы даже успели купить мяч. Случайно, кстати. Ну да, розовый. Но зато удобно.